Добрый день! Сегодня мы ознакомим вас с процессом установки бескамерной покрышки из подручных средств. Для этого нам нужны ниппель, заранее подготовленный, резиновая лента и обод. Установлено в нем. На последних этапах установки желательно взять бортировку, потому что очень тяжело поставить. Если покрышка с железным кордом, то есть не фолдинговая, капроновая, это довольно затруднительно. Бортировки должны быть пластиковыми, потому что можно повредить саму ленту, и все ваши старания пропадут даром. И вот покрышка установлена. Для того, чтобы борта не пропускали воздух, нам понадобится герметик. В такую вот покрышку входит около 60 грамм герметика. Каждый производитель дает свои рекомендации по необходимому объему. Герметик мы набираем в обычный шприц. Можно использовать большой объем, чтобы было удобнее. Герметик заливается в спущенную покрышку. Сердцевину ниппеля выкручиваем, для того, чтобы можно было залить герметик. Берем шприц с герметиком внутри и заливаем через отверстие в ниппеле прямиком в покрышку. После чего закручиваем сердцевину обратно. Вот и все. Теперь приступаем к накачке с помощью нашего механика. Мы с вами установили бескамерную покрышку, и для этого нам потребовалось всего несколько минут. Отверстия, которые были в порах покрышки, затянет герметик. В следующих выпусках мы расскажем вам еще о чем-то интересном. Подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте и канал на YouTube.